Какие же причины приводят к тому, чтобы обструктивное апноэ развилось у человека? Обычно всегда это симптомокомплекс неких событий, которые происходят на уровне верхних дыхательных путей у человека. Начнем по порядочку. Первое – это нарушение вентиляции носоглотки. По-научному называется назальная обструкция. Причины и проявления этого – это гипертрофия миндалин, аденоиды, к примеру, наиболее часто встречающиеся в детском и подростковом возрасте. Выраженное искривление носовой перегородки, выраженный полипоз полости носа. То есть все, что мешает прохождению воздуха через нос. Потому что физиологически нормально человек должен вдыхать воздух через нос. И, соответственно, если там есть проблема из вышеперечисленных, то воздух проходить не будет. Это вот одно из проявлений, которое ведет вот к нарушению дыхания в ночное время. Далее, во время сна, когда человек находится в бессознательном состоянии, тонус мышц, которые удерживают гортань, просвет гортани в нормальном положении, свободном для прохождения воздуха, этот тонус снижается. Вдобавок ко всему, спим мы не стоя, а лежа, и, соответственно, давление мягких тканей на гортань в области шеи увеличивается. Просто достаточно иногда механического сдавления этой зоны для того, чтобы на фоне снижения тонуса и увеличения внешнего давления уменьшить просвет гортани. Если вдобавок ко всему у пациента могут быть сопутствующие нервно-мышечные дистрофические процессы, или же человек принимает какие-то миорелаксанты, или снотворные, или транквилизаторы, то действие совокупное будет увеличиваться. Соответственно, просвет дыхательных путей уже в глотке будет сужен. И теперь представьте, если есть проблемы нарушения носового дыхания, плюс существует проблема в гортани, или даже просто снижение тонуса мышечного, все это в совокупности снижает прохождение воздуха по дыхательным путям. Далее, сам просвет дыхательных путей может меняться в зависимости от таких факторов, как ожирение, то есть избыточный вес у человека, различные анатомические дефекты, увеличение небных миндалин, изменение соотношения верхних и нижних челюстей, такие как заболевания эндокринологические, как гипотиреоз, или, собственно говоря, так называемая ретрогнатия или микрогнатия, то есть недоразвитие и смещение верхней или нижних челюстей. Как правило, нет такого вот одной причины, монопричины, которая приводит к синдрому обструктивного апноэ. Как правило, это сочетание вот из всех трех позиций, которые я пересказал, в совокупности этих всех факторов приводит к синдрому обструктивного апноэ сна.